моя страница. Первый раз, как и с пирамидами, свидание с Красным морем оказалось у меня неудачным. Местный инструктор – араб. По дороге с упоением рассказывал мне о чудесах Красного моря. Из-за нехватки английских слов пытался описать жестами, какие бывают там чудеса. Рыбы, моллюски. Изображал лицом кораллы. У него получалось, должен сказать. А в конце дороги мы уперлись в какой-то мол, куда для ныряния свезли, по-моему, всех итальянских туристов со всей Синайской округи. Подводное царство кишело итальянцами, как старый пруд лягушками. Это была такая итальянская толпа, слегка разбавленная водой. Интересно, что итальянцы умудряются быть шумными даже под водой. Они распугали всю рыбу. Казалось, в этом безрыбном пространстве они в масках и ластах просто охотятся друг на друга. Словом говоря, о подводном мире самое сильное впечатление у меня в тот день сложилось от мимики инструктора, который на обратном пути изображал те чудеса, которые я так и не увидел. Я долго не мог заснуть в тот вечер. Мне снился инструктор, изображающий кораллы и мычащие водоросли. Зато на следующий день мне повезло. За завтраком в ресторане в гостинице меня узнала русская официантка Таня из Днепропетровска. Я рассказал Тане о неудачном опыте подводного плавания между итальянскими ногами. Таня без доли иронии ответила мне: сейчас сезон итальянцев. Для меня это прозвучало так, будто итальянцы это рыба такая. Вот. У них сезон, на нерест тянутся итальянцы. Итальянская путина в Красном море. Тем не менее, она мне сказала, обнадежила меня: есть места, есть, где итальянцев нет. Ее друг, бойфренд, знает такие места. Тем более, он инструктор подводного плавания. К тому же, сказал, чтобы я не боялся. Он не местный, не араб, а европеец из Шотландии. Европеец оказался мексиканцем. Ну, долгое время жил в Ирландии. Поэтому Таня называла его шотландцем. Потому что от Днепропетровска, что Ирландия, что Шотландия, в общем, разницы нет. Инструктор был таким полным, что не верилось, что вода его не вытолкнет, как понтон на поверхность. Мексиканский шотландец действительно сказал, что он знает места, где нет итальянцев. Прежде всего, как он сказал, это очень глубоко под водой. Это грустный очерк. А там очень опасно, предупредил он. Нужен тщательный инструктаж по технике безопасности, после которого я должен буду непременно сдать ему зачет. Тщательный инструктаж он проводил 4 минуты. Языком полужестов, полуглавных слов. Первое главное, сказал он: под водой никого ничего руками не трогать. Опасно, как у людей. Чем привлекательней выглядит гад, тем он ядовитее. Погладишь разок, будешь мучиться всю жизнь. Впрочем, эту мудрость я знал по опыту собственной жизни. Вам все-таки надо мной, да, приятно смеяться? Второе, самое главное. Опустимся глубоко. Если вдруг под водой тебе станет плохо, ты мне покажи рукой вот так. Он повертел кистью, будто вкручивал в люстру электрическую лампочку. Мол, тебе плохо. А я в ответ тебе покажу 3 знака. Первый. Он поднял 2 пальца, указательный, безымянный, разведенный буквой V вверх. Этот знак, сказал он мне, будет означать кредитную карточку Visa. Следующий знак, смотри внимательно, 3 средних пальца опустил. Это MasterCard. Понял? Понял. А потом он нарастил ноги, руки и стал похож на заплывшую жиром букву Х русскую, которая в английском произносится X. А что такое, не понял я? American Express. А теперь слушай внимательно. Если тебе станет под водой плохо, я тебе по очереди эти 3 знака покажу. А на один из них ты мне кивнешь головой, если сможешь еще. И я пойму, какой карточкой ты будешь наверху расплачиваться, если я тебя спасу. Окей, ответил я. И мы после самого сложного в моей жизни экзамена по технике безопасности нырнули в долгожданное безитальянское безмолвие. Когда люди смотрят на что-то пестрое, они обычно говорят: все цвета радуги. К подводному миру Красного моря это выражение может употребить только дальтоник. Радуга по сравнению с этим немым царством скряга, скупердяй. Многие рыбы были разукрашены, как мировые звезды эстрады на сцене. Но не эстрадная тишина придавала им более философский и умный, чем у эстрадных звезд, вид. Рыбы не унижались.
не заискивали перед зрителями излишней дерготней и трясучкой. Они плавали очень важно, неторопливо, сознавая собственную красоту. Рыб и всех этих морских чудищ было столько, что, казалось, от них можно отталкиваться ногами. Безмолвное подводное шоу. Коралловое дно сверху было похоже на растельную ткань для японского праздничного кимоно. Водоросли развиваются над ним, как в замедленной съемке. Из водорослей выглядывает какая-то рыба, толстая, похожая на автобус. Глаза огромные, как две линзы, смотрят внимательно, хочет сглазить. Под рыбой скала в жабо. Морские ежи, морские огурцы, как начинающие артисты, надулись важностью от сознания красоты собственного костюма. Кораллы-рога, кораллы-мозги, рыбы-шарики, рыбы-пузыри, рыбы со свинячьими носами, рыбы с индюшьими хвостами. Медленно проплыло, обогнав меня, какое-то чудовище в юбке-кринолине. Моллюски-блины, моллюски в шипах, точно куски разорвавшейся зимней резины от нашего КамАЗа. Нет, на такие чудеса нельзя охотиться. Таких рыб нельзя есть, как нельзя есть елочные игрушки. Их можно касаться только взглядом. Правда, вся эта замедленная добропорядочность подводного мира царит только пока к нему не приглядишься, а посмотришь внимательней. Какая-то плоская очередная тварь стелится по дну, точно подводная лодка. Думает, ее не видно, судя по всему, натворила что-то. Краб дал от нее дёру. Огромная рыбина погналась за более мелкой. У самого берега черепаха, отправляясь в свое 200-летнее путешествие, что-то испугалась и вся втянулась в панцирь. Фиолетовые цветы с желтыми оборочками на выступах скалы заманивают сорвать их. Но прикоснешься — обожжешься. Каракатица прикинулась на всякий случай камнем. Над каракатицей веревками развиваются чьи-то щупальца с присосками. Вот так миллионы лет существует этот замедленный хищный мир, прикрытый красотой и космическим спокойствием. Мир, недоступный для человека, хотя живет по тем же законам. Там было что-нибудь? Было? Потому что мне так хочется посмотреть, а я... Это же РЕН-ТВ придумала, а я... Было? Там рыбки такие, да? Фу, слава богу, хорошо.